Иосиф Бродский, пилигримы. Мимо ристалищ, капищ, мимо храмов и баров, мимо шикарных кладбищ, мимо больших базаров, мира и горя мимо, мимо Мекки и Рима, синим солнцем палимы, идут по земле пилигримы. Увечны они, горбаты, голодные, полуодеты, глаза их полны заката, сердца их полны рассвета. За ними поют пустыни, вспыхивают зарницы, звезды горят над ними, и громко кричат им птицы, что мир останется прежним. Да, мир останется прежним, ослепительно снежным и сомнительно нежным. Мир останется лживым, мир останется вечным, быть может, постижимым, но все-таки бесконечным. А значит, не будет толка от веры в себя да в Бога, а значит, осталась только иллюзия и дорога. И быть над землей закатом, и быть над землей рассветом, удобрить ее солдатам, одобрить ее поэтам.